Здравствуйте всем! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные турецкие гаремные гадания на песке для вас, мои дорогие зрители, гости, подписчики. Всем огромное спасибо за ваши хорошие, добрые комментарии, за ваше участие, за ваши донаты. Земной вам поклон. Тема сегодняшней отсыпочки звучит так. Что неожиданно нагрянет? Если тема вам интересна, загадайте, пожалуйста, на себя, так и спросите, что неожиданно нагрянет. Надеюсь, вы настроились. Я убираю Назар. Прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, самую нужную и самую полезную информацию. Пусть высшие силы водят моими руками. Пусть откроет нам то, что сейчас скрыто, и то, о чем мы так сильно желаем узнать. Ух ты! Здесь речь о чем-то резком, дерзком, молниеносном. У кого-то из вас отыграется, как мужчина ворвется в вашу жизнь. Мужчина, если смотрит меня мужчина, то женщина. Вот идет человек птицей. Но птица, смотрите, какая в полете. То есть вот, видите, вот птичка такая, да, она летит, как ястреб. Конечно, больше подходит девчонкам, потому что ястреб все-таки это мужчина. Мужчина какой-то необычный, неординарный. Кстати, может отыграться, что это мужчина-летчик, да, летчик-налетчик. Может быть, мужчина, скажем так, при какой-то власти, да, какими-то, может быть, полномочиями обладает. Здесь, кстати, может отыграться, что мужчина и не совсем, например, честный. Неправильно сказала, не честно, скорее, может быть, даже какой-то криминал. Да? Тут, то есть граница от криминала до, например, юстиции, она размыта. Но то, что это человек очень дерзкий, очень такой активный, и он прям стремительно ворвется в вашу жизнь, это точно. Мои хорошие, он за вами идет, за вами летит. Знаете, вот как вот эти ястребы, да, увидел мышку, да, и на мышку. Значит, зачем идет? Идет за любовью. За любовью, за вашим чувством, за вашим сердцем, за вашим, извините, телом, да. Но все мы взрослые, как бы, понятно. Мужчинка, конечно, интересный, очень красивый, очень харизматичный, может быть, немножечко какая-то красота нестандартная. Но харизма, она впереди него на 10 шагов, понимаете? Он еще не появился, у всех уже ощущение, да, чего-то такого необычного. Человек очень красиво одевается, невероятно красиво, с иголочки, да, вот как принято, с иголочки. В старину таких людей называли денди. То есть модный, аккуратный, причесанный, надухаренный такой весь идет, красавчик, с украшениями. Любит, кстати, украшения. Вот этот человечек в вашу жизнь и залетит. Причем залетит буквально вот в течение недели-двух. Знаете как? Так вас схватит, да, в такие обороты вас возьмет, вы даже опомниться не успеете. Значит, человечек идет, конечно, соблазнителем. Тут и побаиваться вы его будете, но и в то же время сердечко будет трепетать, сразу вам говорю. У многих отыграется, что человек, ну вот у него кто-то, видите, птенец его есть. То есть либо человек ребенка воспитывает своего, да, либо есть у него ребенок, и к ребенку этому очень привязан. И так может отыграться. Не один он летит в вашу жизнь, с кем-то летит. И для этого человека очень важно будет, чтобы вы и ребенка его принимали, либо принимали его любовь к ребенку. Вот как-то так идет. У этого человека к вам на уме будет кольцо, девчонки, кольцо. Несмотря на то, что его поведение будет отличаться от всех ваших бывших там ухажеров, вот идет он с кольцом. Здесь, кстати, также может отыграться, что вы дама не свободная, что у вас есть семья, муж, там дети. И вот он, вот этой хищной птицей летит в вашу жизнь, чтобы все там перемешать. Потрясение будет большое, сразу говорю, сразу вас предупреждаю. Если вы, девочки мои, хотели поменять свою жизнь, хотели поменять вот все и сразу,
Хотите приключений, хотите жизни через край, то вот, пожалуйста, прекрасный персонаж, с кем можно очень много перченой, ядреной еды отведать. Неспокойный человек, сразу хочу сказать. У него жизнь какая-то, да, вечный полет, он всегда на крыле. Нигде надолго не задерживается. Постоянные какие-то поездки, разъезды, какая-то публичность, не знаю. То есть он постоянно с людьми общается, работает. Да, манить вас будет, но об него можно очень серьезно обжечься, мои хорошие. Я вижу, что ворвется, но я, к сожалению, не могу сказать, какой результат будет этой встречи. Вижу, что потрясение будет, вижу, что сердце ваше будет трепетать и биться, вижу, что вы будете и напуганы, и счастливы. Вот так бывает, да, человек и испуган, и счастлив одновременно. Просто буря эмоций, и таких чувств, либо таких ощущений в вашей жизни не было. Он на вас посмотрит, а вы вся млеете. Понимаете, как-то так будет. Но, девчоночки, вы должны понимать, что как вы от него млеете, так и он будет млеть от вас. То есть этот мужчина первым влюбится в вас. Первым, понимаете? Он вас уже где-то присмотрел, девочки мои, где-то он уже вас увидел, срисовал, да? Вы ему запали в душу. Возможно, сейчас он занимается тем, что наводит о вас справки. Кто вы, что вы, семейное положение, как живете, с кем живете, где работаете, с кем общаетесь, какие у вас интересы. Значит, на момент встречи он будет практически все о вас знать. Представляете, вы для него будете, ну, как открытая книга, да, будет вас читать, будет вас этим очень сильно, кстати, удивлять. Но у него какие-то связи есть. Я вот не могу понять, то ли он законник, да, то ли он как раз-таки с другой стороны находится. Вот этого я не пойму. Но мужчина очень интересный персонаж. И единственное, что смущает, что с левой стороны, девочки, с левой стороны это всегда такое 50 на 50 и больше, знаете, из мира иллюзий, фантазий, из чего-то не до конца понятного. Поэтому, ну, смотрите сами. Здесь вам песочек не дает никаких подсказок, просто говорит о том, что такое событие у нас будет. Возможно, я сделаю отсыпочку, да, попробуем рассмотреть, что это за хищная птица летит в вашу жизнь. Но то, что летит с птенцом и с кольцом, это точно. У кого-то, кстати, отыграется, что он вам ребеночка заделает. Понимаете? Тоже может быть. Мои хорошие. Ну вот любовная тема у вас будет номером 1. Дальше у нас идет какая-то паутина. Паутина, причем паутина может быть интернет, а может быть какие-то слухи, новости непроверенные, какая-то вот такая скользкая информация. Берегитесь этой паутины, потому что в нее очень легко попасть, а потом очень сложно будет выбраться из этой паутины. Кто расставляет сети? Ну, такие ловкие, хитрые люди, которых, ну, принято называть мошенниками. Может быть, это мошенники какого-то даже мирового масштаба, понимаете? Здесь всю информацию нужно проверять. И если вы чувствуете, что там, знаете, больше такое на хайп похожее, лучше туда не идите, не смотрите и не слушайте. Отвернитесь, занимайтесь своими делами. Значит, что? Если вы в эту паутину попадете, тут вам будут обещать просто какие-то райские кущи, а на самом деле могут обобрать просто до копеечки, последнее забрать, понимаете? Здесь нужно быть крайне осторожным. И берегите своих пожилых родителей, особенно пожилых, потому что пожилые люди, они как детки, они очень доверчивые и, ну, это естественный процесс нашей жизни, да. Сначала мы учимся, типа взрослеем, а потом мы опять вот возвращаемся как будто бы в детство, потому что и мозг начинает усыхать. Но это нормальный процесс. От этого никто не застрахован, и от этого никому не уйти, мои хорошие. Только единицы сохраняют здравый разум. Здесь вот родственники могут попасться в эту паутину. Вы должны быть крайне бдительны, крайне аккуратны, все проверять, перепроверять, контролировать. Кстати, если есть дети, подростки, тоже вот прям посмотрите, чем занимаются, вникните в дела ваших детей, там проверьте, я не знаю, там историю браузера посмотрите, да, в крайнем случае.
Если не знаете как, то Google вам в помощь. Сейчас все доступно, все можно посмотреть, проверить, узнать. Есть даже обучающие фильмы. Проверяйте, потому что здесь какая-то паутина, она мне не нравится, честно. От нее вот прям фон такой, знаете, темный идет, как воронка засасывает, разум людей засасывает. Вот это плохо. Так, из хорошего. Из хорошего у вас выходит вот такой вот прям муравьишка. Муравьишка — это всегда к работе тяжелой, но к работе, которая хорошо будет оплачена, либо работа, которая принесет потрясающий результат. Вам, конечно, мои хорошие, придется поработать, потрудиться, и, может быть, даже вдвойне, втройне больше, чем вы делаете обычно. Но награда того стоит. Поверьте, вот та награда, которую вы получите, с лихвой компенсирует всю вашу усталость, все ваши, может быть, какие-то потуги и тяжесть вот от этих всех работ, проблем, может быть, каких-то. У вас все получится, вы совсем справитесь. Вы человек дела, понимаете, вы не тот, кто там сидит, фантазирует, там, ногу за ногу, да кабы, да то, да сё. Нет, вы идете, вы делаете, вы работаете, вы человек в этом плане дисциплинированный. Вам ваша сила, вам же в помощь. А здесь переживать не стоит, знаете, что вас обязательно наградят. У кого-то, кстати, помимо основной работы появится еще какая-то дополнительная работа. Но дополнительная работа, она не будет отягощением, а наоборот, будет как будто бы отдушина, как свежий воздух. Да? То есть вы, переключаясь с одной работы на другую, будете отдыхать именно душой, расслабляться. Потому что дело, которым вы будете заниматься, вам будет очень нравиться. Очень какое-то, может быть, творческое, может быть, вот именно это ваше, да, вам это нравится. Очень, кстати, хорошее время идет. Вы почему-то вот на второй работе как отдыхаете и набираете сил. Замечательная ситуация. Вот бы каждому такую работу. Здесь, конечно, может быть, вы каким-то своим хобби, каким-то своим увлечением также будете зарабатывать денежку. Но я не вижу, что вы делаете вот конкретно ради денег. Это больше похоже как действительно на отдых, на релакс и занятие любимым делом. Дальше, мои хорошие, кому-то животное идет. Животное, причем такое крошечное. То есть это детеныш, да, либо совсем крошечная какая-то собачка, может быть, котеночек какой-то. Идет к вам животное, идет как сирота. То есть отказничок может быть какой-то, может быть, вы найдете, да, случайно там увидите замерзшее животное, брошенное, там, оставленное. Я вижу, что вы возьмете, и я вижу, что с приходом этого животного в ваш дом вы, как, знаете, как бы правильно это сказать, вы впускаете в свой дом хранителя в лице этого животного, потому что оно вам всю жизнь будет благодарно за то, что вы сделали. И плюс вы как получаете, как свыше, да, как благословление, что ли, на свое жилище, на свой дом, куда вы берете. Понимаете, это очень хороший поступок, и который вам, ну, прям чуть ли не моментально начнет приносить действительно приятные вот и ощущения, и какие-то у вас сподвижки пойдут, и вы поймете, что да, благодаря моему там милосердию, да, вот у меня в жизни все налаживается. А вот это животное, вот поверьте, это и хранитель, и заступник, и помощник вам будет. Да, так бывает. Вы можете мне не поверить, но животные часто заступаются, особенно вот... Ну, все мы привыкли, да, что собака заступается за своего хозяина. А вот кошки, вот девочки, вот, может быть, знаете, да, кто кошек держал, кто с этими животными хорошо знаком. Кошка, если любит, то она, не задумываясь ради своего хозяина, в один момент может пожертвовать собой. Но это надо, конечно, заслужить у кошки. Вот. Ну, это, в принципе, в целом говорю. А вот именно ваше животное идет вот как ваш, ну, ваш, как, не знаю, ангел, наверное, какой-то, который будет и помогать, и защищать, и даже что-то для вас, может быть, какой-то благость делает, понимаете? Благость, может быть. Здесь, кстати, да, очень такой момент тонкий. Вы спасете жизнь животному, но обретете не только друга, а нечто большее, понимаете? Вот как-то так идет. Это не для всех, сразу говорю. Это не всем идет, но вот кому-то точно зайдет. Так, еще, мои хорошие, здесь будет какое-то выяснение отношений, выяснение.
Значит, к вам, скорее всего, к вам идут люди с претензией. Говорят, как это так, почему это то да сё, почему ты это сделала, либо не сделала. То есть какие-то претензии будут в ваш адрес, причем абсолютно необоснованные. Вы вместо того, чтобы с этими людьми там спорить, бодаться, постарайтесь выяснить, откуда идет информация. Вы будете просто шокированы. Информация пойдет от самого близкого друга, близкого коллеги, доверенное лицо тоже может быть, знаете. Для вас, конечно, тут откроется, кто истинно вам друг, а кто вам враг. К сожалению, да, иногда люди притворяются. И я вижу, что вам, конечно, будет не по себе. Вы будете думать, что, как мне поступить, простить этого человека, либо все-таки порвать с этим человеком. Лучше выбирайте второе. Потому что ваше прощение, оно не будет оценено. Наоборот, человек подумает, дурында, я и дальше могу там гадости делать. Вот, мои милые, вот чтобы вы понимали, это не первая ситуация, не первая. И дай Бог, чтобы она была последней. По крайней мере, это будет в ваших руках. Вот эти люди, у них на самом деле нет к вам претензий. Просто их накрутили, им там наговорили, в уши там всякой гадости налили, да, они, соответственно, к вам пришли выяснять. Здесь очень важно вычислить именно источник, и с источником, да, немножечко разобраться, а лучше вычеркнуть раз и навсегда. Вы найдете еще себе друзей, либо каких-то хороших, добрых, там, может быть, помощников, коллег. Но одним неприятелем, одним врагом у вас станет меньше. Вот это важнее. Так, мои милые, дальше идем. Дальше здесь у меня двое, но они как пара идут. Пара, мужчина и женщина, причем мужчина у меня идет как воин. Может быть, отыграется, что ваш мужчина работает там, не знаю, в полиции, может быть, он военный, может быть, он охранник, да, то есть защитник идет, мужчина-защитник. Либо ваш мужчина поступит как защитник, защитит вас, вашу честь, ваше достоинство, защитит семью, вашу семью, да, где вы вот вместе проживаете. Здесь мужчина будет показывать свою мужскую мощь, будет сражаться за даму сердца, либо сражаться за свою семью, за своих любимых людей. Девчоночки, вы, может быть, от мужчины этого не ожидаете, но поверьте, у него огромный потенциал, огромнейший. Если бы вы немножко больше ему доверяли, либо в него верили, и ему об этом говорили, он бы расцвел у вас, девочки, расцвел. Сейчас мужчина какой-то такой, знаете, ни рыба, ни мясо, да, такой скромненький. Вот если по сравнению там с другими, у вас скромненький выглядит. Он себя очень ярко проявит. Либо какая-то проблема будет, которую он с блеском просто решит. Либо действительно какие-то, может быть, нападки на вашу семью, либо на вас. Вот он пойдет и заступится. Заступится, совершит такой героический поступок. А у кого-то из девчонок, у мужчины длинная нога идет. Длинная нога говорит, что мужчина может приехать откуда-то, да, откуда-то издалека, добраться до вас. Либо ради вас он поедет в какой-то дальний путь, чтобы, например, у вас там сложная ситуация в семье, в доме, там, может быть, кредиты, может быть, нужны деньги, большие деньги. Ваш мужчина вот как герой куда-то далеко отправится, чтобы эти деньги зарабатывать, понимаете? Он скажет, там все равно, что со мной будет, там тяжело, сложно, трудно, неважно. Важно, что вот я для семьи. И он соберется и пойдет в этот путь, понимаете? А вы от него ведь вообще не ждали. Вы думали, что он ничего не может и никак себя не проявит. А тут он возьмет и вас очень ярко удивит. Так, мои хорошие, здесь у меня еще вышла пара какая-то будет у меня, пара людей, которые дают обеты друг другу, обещания любить, уважать, ценить. У кого-то это похоже на брак, да, потому что вот смотрите, женщина в красивом платье и мужчина в красивом костюме, они друг другу дают руки, и жизнь этих людей, она по одной линии идет. Понимаете? Здесь как союз заключается. Мои хорошие, чтобы вы понимали, это союз, может быть, просто вы начнете с кем-то очень тесно общаться, встречаться, может быть, сойдетесь, будете жить. Но у кого-то действительно какой-то неожиданный брак идет. Брак, причем инициатор этого брака идет мужчина, не женщина. Мужчина предлагает,
И мужчина настаивает. Но чтобы вы понимали, там у мужчины что-то не совсем чисто сзади. Потому что с вашей стороны я вижу ангелов, а с его стороны тут кто-то в обличии беса. Причем это может быть и какая-то женщина, может быть и близкая женщина, может быть и кровная родственница. Я не хочу тут кого-то клеймить. Пусть это, конечно, в песке останется, но может быть такая ситуация. Вот чтобы вы понимали, мужчина будет вас любить, но кто-то может портить нервы. Но опять же таки, это зависит от вас и от вашей реакции. Если вы сможете абстрагироваться, если вы сможете, например, скажем так, подальше держаться от вот таких неприятных людей, то ничего особо страшного тут и не будет. За вами просто ангелы стоят. Эти ангелы, они, скажем так, вам подскажут, вам помогут. В нужный момент вам там весточку кинут, да, что делать, как вести себя. Вот. А мужчина в этом плане немножечко как, знаете, как валенок. Да? Он, может быть, не верит в эзотерику, может быть, он очень восприимчивый к чужим, может, каким-то накруткам, да, либо чужим мыслям. Может быть, он так приучен, да, вот с детства приучен. Но здесь нужно с пониманием будет отнестись. Но союз и брак здесь очень крепкий идет, потому что любовь здесь настоящая. И верность здесь будет на всю жизнь, мои хорошие. Это хороший брак. Отказываться из-за какой-то персоны, за его спиной не стоит. Нет, оно того не стоит. Ваша любовь гораздо сильнее, чем чьи-то злые козни, мои милые. Может быть, да, может быть, мамочка там любящая будет против, может быть, какая-нибудь бывшая. Но вашему союзу и вашему браку быть обязательно. Так, мои милые, и напоследок хочу сказать про лечение. Здесь у кого-то идет лечение. Причем лечение может быть связано с иголками и с ножами. Может быть, вы пойдете на операцию, либо вам будет предложена какая-то операция, причем, возможно, даже как-то неожиданно для вас, либо экстренно, либо вот как скажут вам, да, что единственный способ это через операцию. Что делать вам? Но чтобы вы не сомневались, у вас будет доктор просто умничка, может быть молоденький, либо молоденькая, да, вот человек идет как там вот младше, вот что-то идет, да, и может выглядит очень молодо, но человек с душой в свое дело, там не переживайте за квалификацию. Вот то, что вам предложат, оно будет самое хорошее, идеальное и оптимальное для вас. Все пройдет хорошо, все пройдет у вас успешно, мои милые. Здесь исцеление вот прям стопроцентное идет, стопроцентное. Забудете, что у вас когда-то что-то было не так, либо болело. Методика, которая будет к вам применена, она какая-то идет, ну вот как сказать, да, как новейшая, что ли, может быть. Что-то необычное там будет. Чтобы вас это не пугало и не смущало, знайте, что вам это хорошо зайдет, вам это хорошо подойдет. И здесь действительно вот как звезды сошлись, да, и в нужное время, и нужный доктор, и нужный процесс, да, все у вас замечательно закончится, мои милые. На этом у меня все. Спасибо за внимание. Дай вам Бог здоровья и всего самого наилучшего. Всем пока-пока.